Аускультация сердца проводится в 5 точках, начиная с верхушки сердца, где дается оценка работе митрального клапана. Причем аускультация начинается с пальпации верхушечного толчка. При его отсутствии стетоскоп устанавливается внутри от среднеключичной линии в 5-м межреберье, ориентируясь на левую границу относительной сердечной тупости. Затем находим второе межреберье и вдоль грудины устанавливаем стетоскоп справа и слева, выслушивая аорту и легочный ствол, давая оценку второму тону. Затем возвращаемся к аорте, сравнивая второй тон над аортой и легочным стволом для выявления акцента второго тона. После этого стетоскоп устанавливается у мечевидного отростка, где выслушивается трехстворчатый клапан, и заканчиваем точкой Боткина-Эрба, которая располагается в 3-4 межреберье у левого края грудины. При этом левая рука пальпирует сонную артерию для дифференциации первого и второго тонов сердца.